Я Михаил. Я оказался в этих стенах на мероприятии впервые и очень удачно. Оказалось, что мое присутствие было встречено здесь годовщиной этого чудесного места. Но это еще не все. Оказывается, это место обладает удивительной силой. Все ищут где-то по России, за 3-9 земель, где-то вообще в посторонних пространствах, параллельных мирах, какое-то мифическое место силы. Какой-то там Шамбалу, Беловодье, ну неважно что. А что искать? Вот оно здесь и сейчас. Но тоже это все ерунда. Кроме этого, это место силы оказалось рядом с тем местом, где живу я, в каких-то 15 минутах езды. Ну и немножко здесь пешочком. Оказывается, что и мое местонахождение рядом с этим местом силы оказалось совершенно не случайным. И когда я попал сюда, на это мероприятие, здесь я еще раз убедился в том, что чудеса как таковые, они реальны. Их можно пощупать руками здесь и сейчас, вот как эти стены. Я давно подозревал, что-то у меня есть такое необычное и интересное. И вот, все сомневался как-то, все пытался найти там ответы на некоторые вопросы, хотя их и так знал, не будем уточнять. Но когда я пришел на мероприятие, вначале было путешествие героя, и совершенно случайно мой герой оказался Емеля, который сидел на печи. Этот Емеля, его все прозвали, нехорошим словом. Почему? Потому что были тупые серые массы, которым вообще был чужд полет мысли и фантазии, и творчества. Когда проходил путь героя, на моем пути оказались по сюжету интересные картинки, которые в точности подтверждали правильность выбранного пути. Но и этого мало. Пошел я на мероприятие под названием «Карты Таро». Я как-то не глядя, не задумываясь, хватаю первую попавшую, кажется, я ее еще далеко не спрятал, бумажку. И, вот эти вот денежки, оказывается, здесь тоже, они непростые, они неразменные. Тоже здесь на одно мероприятие это сделал, проверим. Я думаю, что это все элементарно. Тут и без магии обойдется. И вот я нашел у таролога Оксаны Столяровой в ее колоде ответ на все свои вопросы. Луч оказался маг, это я, чтобы никто не сомневался. А вот под луч шут. Не, это я не скажу. Это про Емелю было сказано уже. А также Джоди. Я стал более дотошно выспрашивать, а что это такое, в чем разница, мне сказали, это одно и то же. Но и это еще не все. Когда был занавес мероприятия, окончен бал, потухли свечи, разыгрывались какие-то там призы, я не сомневался, если я маг, что тут такого вообще необычного, чудеса обычное дело. Протянул руку в колоду, это там уже спрятано, не всем показываю на всякий случай. И оказалось, что у меня единственный счастливый номер выигрышного приза со 100% скидкой на посещение следующих мероприятий. И поэтому это место, в котором все мы здесь сегодня собрались, и которые сейчас вынуждены, увы, с великим сожалением покинуть, но, надеюсь, ненадолго, оно обладает той чудесной магической силой, в которой многие, конечно, сомневаются, многие в это не верят. Вот на моем примере вы сами можете убедиться. Так что, если кто увидит мною сказанное, не сомневайтесь, приходите сюда. Даже если сразу не будет что-то понятно. Аура этого места и эгрегор собирающихся здесь людей, он
мало того, что даст ответы на все вопросы, но Он еще каждому даст исполнение его желаний. И поэтому могу сказать, твой путь завершен, человек. Приди сюда, и будут исполнены все твои желания. Спасибо.